Приветствую зрителей телеканала СТС. В эфире программа «Даю слово». Сегодня моим гостем будет Данил Маландий, глава биржевого комитета Сумской ресурсной биржи. Здравствуйте, Данил. Давайте поговорим о проблемах лесной отрасли. Расскажите про общую ситуацию в лесной отрасли в стране и ее перспективы. Ну, Проблема э, ситуации э, лесной сейчас в стране э, можно охарактеризовать очень простой формулой. Все стараются зарабатывать на лесе, и кроме профессиональных лесников, никто не думает, не думает о том, чтобы этот лес сохранить в следующих поколениях. Наверное, и вы, может быть, многие телезрители наблюдают за ситуацией, которая сложилась на Западной Украине. Сейчас проходит целое, целый ряд проверок областей, областных управлений и лесопользователей в этих управлениях выявляются массовые нарушения и похоже весь этот ком будет нарастать и дальше. Ну, с нашей точки зрения проблема эта зрела давно, но очень показательно может быть то, что это происходит сейчас, потому что Евросоюз наконец-то понял значимость и богатство своих лесных ресурсов и постепенно уменьшает выработку и поэтому э, все взоры э, лесных переработчиков которые находятся на той стороне они обращаются сейчас на украину э, лесная жила она становится золотой и поэтому сюда э, идет очень много сомнительных бизнесменов которые финансируют огромные э, Огромные организации да, э, отечественных, так сказать, посредников, которые занимаются не всегда э, законной деятельностью э, в сфере заготовки леса. Вот вы говорите про Западную Украину. А ситуация на Сумщине отличается качественно или нет? Ну, Я могу, конечно, выражать только свое мнение. Я думаю, что ситуация отличается качественно. Uh, ну, Во-первых, я должен отменить менеджерские способности руководства uh, лесной отрасли в Сумской области. Это касается именно государственной вертикали. Я считал и считаю до сих пор, что Чегринец Виктор Петрович ⁇ это один из лучших менеджеров, управленцев uh, Сумской области. Единственное, это ну, его недостаток, он слишком восприимчив к админресурсам. Uh, тем не менее, форс-мажоры. Такого плана, как на Западной Украине, случаются у нас. И выйти, зрители наверняка слышали нашумевшие ну, из ряда вон выходящий случай в Лебедине, когда было срезано 250 здоровых деревьев. Все они были складированы на близлежащей пилораме. Ну, насколько я знаю, очень оперативно и правильно сработало СБУ. Но э, должен отметить, что вот по моей информации, а я общаюсь с коллегами по всей Украине, вот э, такие случаи у нас получаются единичны, а, например, на Житомирщине это носит характер э, постоянных проблем. То есть есть летучие бригады, которые заезжают в лес, они могут за ночь заготовить 50 и 100 кубометров древесины, а учитывая то, что дуб стоит э, в кругляке и 5, и 6 иногда и 10 тысяч гривен. Сами понимаете, уровень проблемы и уровень их заработка. То есть это вполне у них может сравниться с янтарем, еще одной головной болью Житомирской, Волынской области. Ну, думаю, что в Сумской области ситуация намного лучше. Намного лучше. Вот эти теневые схемы это такие да, легкие деньги, можно сказать. Вы внедряете такое своеобразное прозоро, то есть систему электрон, электронных закупок. Расскажите о ней. А, ну, для этого нужно сделать в экскурс вообще а, такой небольшой сторону торгов древесиной, как она происходит, поскольку э -э, предприятия, которые ею торгуют, они на самом деле называются так называемые лесокористувачи, лесопользователи. То есть это государственные, коммунальные и другой формы собственности предприятия, которые заготавливают лес и продают его в дальнейшем на рынок, ну, в частный или в государственный сектор, там уже как получится. Э -э, история носит заготовки но ну, вот в том виде в котором она сейчас есть уже десятилетний характер В 2007 году в феврале э вышел юстированный приказ номер 42 э государственного комитета лесного хозяйства который прописал процедуру проведения аукционов э -э ну, э тогда был э лес не с таким спросом он уже тогда конечно им пользовался но попытались урегулировать э этот момент и авторы приказа рассуждали таким образом. У любого предприятия есть финансово-производственный план. Согласно этому плану ему легче, если он будет планировать, условно говоря, на квартал. Потому что сначала в первоначальном редакции вообще был год. То есть были бы одни аукционные торги на год. Разбили это по квартально и предполагалось, что за 10 дней до начала каждого квартала все потребители, переработчики приходят на торги, где выставляется весь объем, который предполагается на квартал. И проводить это должна быть биржа. Ну и там сразу выставили требования рекомендуемые к биржам, которые должны проводить эти торги. Ну, ни шатка, ни валка, в общем-то система работала 8 лет без особых изменений, и я бы это поставил безусловный минус, потому что у них никакой не было ни конкуренции, ни желания что-то менять. А э -э -э вот э -э буквально после 2014 года, в 2014 году стался первый сбой, и он носил массовый характер, это не только в Сумской области, изменился курс доллара раз. И второе, благодаря реформаторам, которые сразу после Майдана занимались сельским хозяйством и в лесной отрасли, тогда под председательством министра Швайки, как вы помните, в августе месяце 2014 года для пользователей внутри Украины ввели НДС и сразу нагнули не боюсь этого слова, всю отрасль. Потому что, получается, теперь вилка в цене для импортеров, с той стороны, потребителей и наших покупателей является 20%. А это очень существенно, очень, представляете? Значит, это был первый этап. А второй этап ⁇ это скачок валюты. То есть, естественно, такой скачок валюты, он сразу спровоцировал рост цены и этим не замедлили э, воспользоваться, вот, как вы говорите, адепты теневых схем. Ну, что касается Сумской области, я могу сказать, тут вопрос закончился тогда скандалом, в общем-то, почему мы появились и на поле. Э, предыдущая биржа, которая организовывала торги, Сума Агропром биржа, э, была замечена в том, что один из, э, одно из предприятий, которое зашло на торги, оно управлялось директором одновременно и биржи, и этим предприятием, то есть господином Луговым. Законтрактовала лес в семи гослисхозов, Это все задокументировано. Не взяла ни куба, но благодаря ее участию в торгах цена взлетела в 2,5-3 раза. И именно после этого возникла конфликтная ситуация. Стал вопрос о поиске каких-то новых организационно и правовых форм, и функциональных. И как бы на сцену вышла вот биржа, которая организована непосредственно переработчиками преимущество? Ну, здесь нужно учитывать разность подходов вообще в этот вид деятельности для лесной отрасли. Для всех аграрных бирж, вот те, которые пришли, можно сказать, из той эпохи, для них самое главное – это проведение торгов. Я лично слышал такую концепцию от председателя Союза аграрных бирж Украины в Киеве. Мы встречались, есть такой Боренштейн, Борис Ленидович, он сказал, мы проводим торги, мы ни за что не отвечаем. То есть мы провели, а дальше как бы дело, мучайтесь сами. Мы ставим совершенно другую задачу перед собой. Для нас исполнение биржевой сделки, это вопрос нашего и функционирования, и вопрос чести, и все ресурсы предприятия будут направлены именно на это. И здесь мы, по сути дела, решаем сразу несколько отраслевых задач. Во-первых, мы четко понимаем и можем доложить на любом уровне властям территориальной громады Сумской области, что вообще происходит с ресурсом, который двигается в области. Потому что Слабость самой конструкции э, заключается в том, что биржа не заключает договора. Биржа фиксирует намерения, понимаете? А э, договора заключаются между покупателем и продавцом. И есть по времени э, некая дельта между заключением этого договора и его исполнением. Три месяца. Ну и представьте себе ситуацию, в которой покупатель отказывается от этого ресурса. А торги, напомню, проходят один раз в квартал. Ну, согласно этому наказу. Правильно же? А, ну, то есть я имею в виду аукционные. То есть получается, весь ресурс, который таким образом у лесхоза высвобождается, а он освобождается, он а, может заключаться по прямым договорам с между покупателем и продавцом минуя аукционную процедуру. То есть, давайте смотреть как бы правде в глаза, есть некий коррупционный риск о том, что и тот, и тот, и та, и та сторона заинтересованы в том, чтобы работать исключительно по прямому договору. Потому что, ну как заключаются такого рода договора, и я, наверное, и телезрители, и вы примерно отдаете себе отчет. Поэтому Нами была придумана разработана концепция внедрения электронных торгов. Это заключение такого же самого э, прямого договора. Я очень не люблю, кстати, этот термин, потому что, э, ну, как для юриста, мне он непонятен. Есть договор купли-продажи, есть договор поставки. А будет ли для вас прямой договор, для меня кривым непонятно. Ну, то есть такого плана. То есть я предполагаю, что это договор купли-продажи между продавцом и покупателем, э, при котором продавец каким-то образом своего покупателя нашел. Так вот, поиск этого покупателя, он должен быть абсолютно прозрачным. Вот здесь я как раз и провожу аналогию с прозором. Была Абсолютно непрозрачная система государственных закупок. Пришла молодая команда. Мы, кстати, тоже с ними работаем. У нас биржа аккредитуется в этой системе. Уже и деньги как бы, там и заплатили. То есть, надеюсь, скоро будет площадка и Сумской ресурсной биржи. Пришла команда и решила проблему. Они сказали, ребята, аукцион, он обезличенный, он э, абсолютно конкурентный. Period. То есть вот идею, которую мы несем на аукционных договорах, если не исполнен по какой-то причине, на квартальных, на традиционных, будьте любезны, электронные торги и там получите свой ресурс. Угу. Сложно ли вести дела открыто? Как уживается честный бизнес тем же самым налоговым давлением, там бюрократическим аппаратом, вот этим всем, то что вы говорите там договорняками, теневыми схемами? Может, мы ну его? Ну. Если ну его так там надо тогда всем положить, сложить руки, и у нас всегда есть кому сдаться. На самом деле налогового давления мы не ощущаем. Я предпринимательством занимаюсь достаточно давно. Были времена, когда налоговая служба выходила за рамки закона, особенно это времена Януковича, там, Клименко, он выкручивал руки. Нет, все очень профессионально. Если мы платим налоги, а мы их платим честно, то там давления я никакого не ощущаю ни со стороны налоговой службы, ни со стороны силовых структур. Есть у меня, конечно, вопросы к бюрократическому аппарату. Я уже сказал, что приказ номер 42, который регламентирует это Библия лесопользователей, в разрезе реализации продукции своей, необработанной древесины. Есть норма, которая бесит всех. Биржу выбирает лесокористувач, лесопользователи, а платит за это покупатель. Причем вознаграждение комиссионной биржи ничем абсолютно не регламентировано, не прописано. Это абсолютно непрозрачная процедура. Естественно, объем леса, который выставляется на торги, он достаточно большой. И заработки биржи они составляют в разных областях ну, очень приличная сумма ну, там в зависимости от налогового режима которым пользуются биржи но ну, в Сумской области биржа которая проводит двое последних торгов это вообще самая высокая цена в Украине и против этого тоже как бы выступают переработчики. У нас очень тесные контакты в этом плане ну, это такой камень преткновения, я бы так сказал. Второй момент, конечно, эта процедура выбора биржи получается забюрократизирована. И что касается, вот, в каждой области ситуация своя, я скажу вам откровенно. То есть вопрос выбора биржи в Житомирской области, это был вопрос противостояния адептов старых торгов, и новых, и должен, как бы, признаться, модель свою биржи в Житомирской области. Они писали с нас. Они с нами специально вошли в контакт. Им очень понравилось то, что мы делаем. В Киевской области там торги как раз проводит вот, глава вот, Ассоциации Союза Аграрной бирж Украины Беренштейн, там Владычество, так сказать, непоколебимое. Но правда, никто особо не не пробовал. У нас вопрос выбора биржи он, ну, насколько я понимаю, ситуативный и зависит от политической э, воли то одной, то другой стороны. Ну, для меня как бы этот вопрос э, несколько ну, тоже непонятен, э, потому что получается, что глава одной из политических сил, используя свое политическое положение, исполняет свои, э, вернее, удовлетворяет свои какие-то коммерческие интересы в ущерб отрасли. И, э, естественно, этот вопрос мы всегда поднимаем на всяких разных уровнях. И, э, ну, поверьте, у нас все получается. переработчики за нас, вот э, как раз сегодня тоже э, было собрание. Э, но оно, естественно, носит рекомендательный характер, потому что по приказу именно лесхозы э, занимают самостоятельное положение в выборе биржи. Ну, естественно, мы же живем в государстве, которое э, суперправовое, то есть им никто не подсказывает. Ним никто не указывает. Я думаю, будет принято правильное решение. Я считаю, что эта процедура должна быть конкурентной. Мы готовы к любому конкурсу и к любому как бы, проведению торгов. А э, изюминкой всего этого действия является э, то, что переработчика Сумской области мы вообще освободили от комиссионного вознаграждения. Я считаю, это правильная и нужная лепта наша в развитии перерабатывающей отрасли именно Сумской области. Вот вы говорите про политику, и сегодня в торгово-промышленной палате вы выступали и сказали, что проблема леса – это вопрос политический, да, и за ним стоят определенные политические силы. Можете детальнее рассказать? Ну, это же, опять же, на уровне моих домыслов. Mm -hmm. То есть, носит ли это фактический характер? А, да, давайте будем говорить с фамилиями тогда уже. А, значит, у нас политическая фракция или партия «Укроп», возглавляется директором Сумы Агропромбиржа Владиславом Луговым. В прошлом году он как бы не претендовал на роль организатора торгов, но сразу после выборов он поставил вопрос в облсовете, я сам видел этот протокол и его копию, о том, что нужно срочно создать комиссию по выбору бирж. Они там эту комиссию создали по просьбе, по вернее, инициативе главы облсовета Салатенко. Ну, каким-то там образом удовлетворили его просьбу. Ну, нам это было преподнесено таким образом. Вы, господа, как бы зашли тоже без конкурентной процедуры, просто на волне скандала, а до сих пор э, являются спекуляциями вопрос, насколько вы дееспособны по сравнению с луговым. И нам было предложено ему переуступить торги на один квартал, подчеркиваю, только для того, чтобы определились переработчики. На самом деле лесхозам все равно, поверьте, они ничего не платят. Лес контрактуется и там, и там. От того, что не исполняются аукционные договора, поверьте, они сильно не страдают, потому что лес пользуется спросом. Поэтому такую категорию, как лесхозы, мы убираем. А вот категории покупателей, особенно местных покупателей, ну, на мой взгляд, они много чего потеряли. Во-первых, вот они потеряли в деньгах. В прямом выражении. Ну, то есть было комиссионное вознаграждение в чистом виде 0,8% с НДС 1, стало без НДС 1,5%. Был регистрационный сбор 51 гривна, стал 200. Ну, вопрос, вопрос. Но по сравнению с теми объемами, которые как бы на бирже заключаются, может быть, это действительно кому-то копейки. Знаете, а кому-то и нет на самом деле. То есть второй момент, я уже вам сказал, это обработка самих результатов. Мы подошли к максимальному оцифрованию процесса. Поверьте, это очень важно. Представьте себе, что результатом биржевой деятельности является договор, аукционное свидетельство. Ну, там, о заявках всяких я уже не говорю. То есть, и каждый из этих документов на трех листах составляется в трех экземплярах. То есть для биржи, для покупателя, для продавца он должен быть подписан. Когда у вас одновременно в торгах участвуют 200, 250 человек, поверьте, это не всегда возможно. Вернее, правильно сказать, невозможно. И поэтому вот эти документы ходят вслед за своими подписантами. То есть э, мы поставили задачу, вопрос э, убрать от бумажной деятельности совершенно. На сегодняшний день внедрили электронную форму и контракта, внедрили электронно-цифровую подпись и вот объявили всем, наконец-то, поверьте, это очень сложно, сама вот эта вот процедура подписания именно трех подписантов, внедрили, объявили и сказали, что в случае, если мы будем проводить следующие квартальные торги, естественно по желанию участников, но мы готовы обеспечить подписание электронных контрактов. То есть, ну, для бизнеса это просто супер. Там даже одни издержки на этих почтовых, э, на почтовых издержках, извините за неправильное формулирование, формулировку, э, ну, достигают довольно-таки приличных сумм, в том числе и для лесхозов. Ну, и кроме того, я как патриот лесной отрасли Украины, бумага, которые экономятся, извините, целый реестр договоров, которые находятся на флешке. Он очень интересен, во-первых, я считаю, облраде, в конце концов. Весь депутатский корпус пришел не для того, чтобы плести интриги, кто будет в кресле облсовета, а для того, чтобы контролировать оборот ресурсов, не только лесных. Вы со мной согласны? Если проблема проведения торгов является предметом ну, не обсуждений, а торга, извините, за тавтологию каких-то политических сил, то это проблема области. И, а раз это ну, как бы проблема области, то я считаю, общественность в формате вот, дерева переработчика, как сегодня, на это должна реагировать. И должна давать импульсы этим товарищам, что они все-таки выбраны не для того, чтобы там делить места, а для того, чтобы решать стратегические вопросы. И мы им пред, предлагаем инструментарий для этого, в том числе такой, как наша биржа. То есть мы им предлагаем, вы будете видеть, и не только вы. Теоретически мы можем это сделать в, разрезе он, в режиме онлайн. Каждый избиратель, каждый житель области может, но ну, если задачу там, на 100% как бы выполнить, идеализировать, то каждый избиратель должен видеть движение каждого бревна. Вот тогда это будет порядок. Тогда каждый будет понимать, что он получает в итоге в бюджете. И как его лес, я подчеркиваю, это его лес. Лесопользователи, лесхозы не хозяева, они лесокористовачи. Так вот лес, как говорят, пересечного громадянина, вот он должен видеть, как каждое бревно его продажи работает на него. Ну, мы э, сразу... Э, там ну, вообще интересный вопрос как бы вышел. Профильная депутатская комиссия, она обратилась к науковцам. К нашим, прямо в наш политех, на кафедру. И, у нас, и нам пришло, пришло письмо не из комиссии, а нам пришло письмо от кафедры маркетологии, по-моему, и менеджмента. А, о том, что вот они ищут поиск конструкции, которая позволит эффективно контролировать оборот ресурсов. Мы проштудировали справочники, ну, то есть они... И вышли, что такой организационно-правовой формой являются товарные биржи. Дали им список бирж, как бы ну, с вашей ознакомились в интернете и поняли, ну, что вы вообще очень далеко вперед ушли всех. Ну как бы вот так, вот такой получился контакт. Сколько электронных торгов уже состоялось и какой их результат для экономики региона? Ну, по электронным торгам мы начали в августе прошлого года, провели первое. А, на сегодняшний день ну, это точно больше 70. Мы проводим их каждую неделю, и тут я бы, конечно, поставил плюс как раз вот начальнику областного управления лесового хозяйства Чигринцу и руководителям лесхозов. То есть немного, очень немного, но ресурс регулярно выставляется и пользуется спросом. Ирония ситуации заключается в том, что как раз цена на этих торгах она отрастает, да, отрастает тоже, растет, но не так, как на квартальных аукционах. Там э, она ну, такую полярность носит, э, что просто диву даешься. Один лот берут по стартовой цене, второй могут взять по цене на 500-600% больше. В связи с этим вопрос потом, какой из этих лотов купят точно, понимаете? Вот как раз электронные торги с точки зрения равновесной цены, то есть цены спроса и предложения, они свою функцию исполнили. И, кстати, исполняемость договоров по электронным торгам у нас носит ну, практически 100%. 100. Мы отслеживаем каждый. И все. Поэтому, что касается области, ну, естественно, для области это носит экономический эффект, наверное, я вычислить не могу, но рост у нас по особенно по ценным породам есть на каждых электронных торгах то есть теоретически лесхоз его может продать по цене стартовой которая попадает к нам она отрастает но поверьте в пределах как бы экономически ну достаточных для того чтобы и покупатель чувствовал себя комфортно Наверное, лес у нас просто такой хороший, что такой дорогой, да? Да он везде дорогой. Вот в чем проблема. Я был на торгах в Житомирской области и смотрел, сколько, какие прибавки цены есть там. Так там за куб леса давали и по 30 тысяч гривен за куб. Но, естественно, потом не продавали. И первыми, кто забил тревогу в этой ситуации, как раз были лесники, продавцы. У них не берут лес, а по правилам, которые выписаны в этом же приказе, они не могут предложить по прямым договорам лес дешевле, чем по цене, которая сложилась на торгах. И у них не выбирают лес, а он же все равно нужен как бы к продаже, потому что ну речь же идет не только о первых там сортах и вторых ясеня, дуба, есть еще технологическое сырье, балансы, дрова, на которые там цены растут. Ну вот приоткрыла СБУ своим, получается, расследованием, почему так росла цена на дрова в 4-5 раз. Под эти документы, абсолютно легальные, вывозили настоящий пиловочник, особо высоко ликвидный. Некоторый пиловочник, даже дубовый, называли сосной вывозили. Какие шансы у Сумщины стать лидером торговли деревом в вашей программе? Хочется очень сказать, нулевые, если это будем проводить не мы, но совесть не позволяет. Вы знаете, э -э приятно признать, что в этой отрасли мы пионеры. У нас есть большие шансы, если нам не будут мешать. Если они договорятся э -э в области, кто в конце концов будет председателем облсовета, если перестанет, э -э перестанут перестанут иметь место факта вот такой вот политической торговли, я готов конкурировать и все мои коллеги на, на правильных, я бы сказал, таких конкурентных рыночных началах абсолютно с любым предприятием. Но когда сюда вмешивается админресурс, мы будем реагировать, мы будем протестовать. А вы знаете, что было после админресурса в 2014 году. Тогда выстраивали тоже вертикаль. Ну, у нас большие шансы. И я все, абсолютно все сделаю для того, чтобы мы были лидерами в этой вот. Если Украина нас признала, осталось, чтобы признали собственные депутаты и администраторы. Что бы вы изменили в законодательстве и подходах от власти, чтобы улучшить ситуацию в торгах, в области и в целом по стране? Сейчас разговоры ходят вокруг нового положения по реализации которое должно сменить вот этот э, приказ номер 42 там очень много интересных новшеств э, это на 50 процентов удовлетворение от всего баланса э, местных производителей то есть сначала проводятся торги для местных потом проводятся для всех остальных а потом только для нерезидентов э, я считаю это достаточно прогрессивные условия торгов это такая новация, которую я поддерживаю и помогал ее, кстати, разрабатывать. Я в Киеве в агентстве специальной рабочей группы, я эксперт как раз в вопросах биржевой торговли по разработке этого положения. Но на самом деле норма, которую я предложил, революционная, она сейчас ну, носит такой характер дискуссионный для всех участников рынка. Я предложил, чтобы комиссионное вознаграждение биржам платили не покупатели, а продавцы. Они получают прибыль, и тогда у нас, представьте себе, если она есть, у нас решаются абсолютно все вопросы. Как государственная структура, они обязаны использовать систему прозора в любой сделке, где участвуют бюджетные деньги, то есть их деньги, и конкурировать как бы на рыночных началах. Я согласен с любым, и вплоть до того, что мы можем опуститься до нуля. Понимаете, вопрос этот, как бы, он, он просто нужен переработчикам, а я работаю с участниками и с переработчиками, и с лесхозами. Спасибо, Данил, за такой интересный и острый разговор. Нашим зрителям, я напоминаю, это была программа «Даю слово». Сегодня у меня в гостях был Данил Маландий, глава биржевого комитета Сумской ресурсной биржи. Оставайтесь с СТС, с нами интереснее.